Какой-то мудак наступил в метро ногу, за ипотеку надо выплачивать долго и по многу. И неизвестно, будет ли 13-я зарплата. Не могу найти страховой полюс, делся куда-то. Собираясь на работу, долго искал ключи. В лифте разбили зеркало, какие сволочи. В Сбербанке отстоял целую очередь в окно. Все проклял и понял, Сбербанк говно. Банкомат сожрал карту и не отдает. На улице все замерзло и стоит гололед. Нет.